всем, снова я на рыбалке, и вот нахожусь на новостройке под мостом. Вот он, карачумышник вот у нас. Движение, надо сказать, сегодня по мосту огромное, потому что сегодня движение по мосту огромное. Сегодня выходной, и люди прям вереницами машины едут в тайгу за опятами. Так что народу сегодня в тайге просто очень много. Остановился поснимать, бросил удочки. Смотрите, что куда-то не туда бросил. Осы. Причем их все больше и больше. Как теперь у них удочки отобрать? Понятия не имею. Там, похоже, где-то у них гнездо. Короче, как надо это сделать и свалить по-быстрому. Остановился у ручья воды набрать. Много мне не надо, но литров 5 хотя бы надо. Дошел до тайги, и надо сказать, что вот в этом году здесь гораздо легче идти. Во-первых, был похожий заморозок, и трава значительно упала, вон, почернела уже во многих местах. И во-вторых, здесь дофига народу ходило, потому что все вытоптано абсолютно. И даже вот там дорога, которая раньше была старая просека, она всегда была заросшая, также вот по рост человека. А в этом году она вообще просто чистая, то есть по ней либо ездили, либо очень много ходили, там непонятно, грязище по ней идет. Так что все меняется, все течет. Воды, кстати, в реке очень много. Я даже сказал, выше летнего уровня. Но сейчас не видно, дальше покажу. Так что рыбалка будет непредсказуемая, потому что у нас начинается отопительный сезон. И, скорее всего, был сброс с водоканала. Поэтому рыба могла скатиться вниз. Ну, будем смотреть, что получится, то получится. Опа. Сейчас иду и думаю, что мне в кармане что-то такое большое мешается. Вот ни в жизнь не угадаете, что может лежать в кармане человека, идущего в поход на рыбалку. У меня в кармане лежит хлеб. Дело в том, что уже собрался, полностью упаковался. Ну и так в голове прикидываю, что взял, что не взял. Вспомнил, что не взял совсем хлеба. Поэтому пару кусочков отрезал в мешочек и в карман. И вот они сейчас мне сбоку здесь прям мешаются. Так. В тайге аж холодно, пар идет со рта. Сыро, все мокро. Да, воды вообще капец много, смотрите. То есть даже выше, наверное, чем весенний уровень. Ну как весенний, никогда паводок, конечно. Но вот уже в конце мая вода и то ниже. Так что будет с рыбалкой, здесь вообще непонятно. Там такой разлив огромный, которого никогда не было. То есть реально рыбачить будет сегодня интересно. И скорее всего нелегко. Кстати, видите, сколько листьев-то уже. Все уже. Совсем настоящая осень в тайге. Даже под кедром он навалило. Так что тут, похоже, совсем было прохладно. Особенно, наверное, ночами здесь дубак. Ну, уже голимая осень, все. Уже и трава пожухла, и листики. Вот такая сейчас обстановка в тайге. Вот все кругом вытоптали, кроме того места, где я рыбачу. Тут как была крапива в мой рост, так она и есть. Сейчас придется все это разгребать, чтобы добраться до места. Ой, блин. Еще, кстати, не видно, где берег. Заросли тут конкретно. А вот куст смородины. Вообще немножко не с той стороны что-то зашел. Блин.
Вот она. Вот оно место. Вообще не похоже, что здесь я раньше рыбачил. И вообще, что кто-то рыбачил. Смотрите, какая ширина реки. Раза в 1,5 шире. Вот вся вода, которая... Ой, это вода. Трава в воде, она была на берегу. То есть тут, где вода, я сидел, рыбачил. Да. Сейчас за всю эту траву постоянно будет цепляться удочка. Ну, короче, как я и говорил, рыбалка будет интересная и непредсказуемая. Вот щавель вырос тут с семенами. Ладно, все, раскладываюсь. Кто смотрит мои видео, тот наверняка помнит, что на месте вот на этом, где я рыбачу, растет куст смородины. И вот на нем, смотрите, что нашел. На нем как раз смородина. Где она? Вот. Черная смородина. Сейчас мы ее и хаваем. Вот такая. Угу. Она уже перезревшая. Но все равно вкус такой не садовый, а вот именно лесной смородины. Обалденно. Ну, в общем, прикормка готова. Показывать я, что готовил, не буду, потому что там показывать-то нечего. Здесь сборная из всяких разных прикормок. Кстати говоря, прикормка получилась отвратительная. Абсолютно не лепится. Здесь и понятно, там лещевая, карповая, в общем, что попало намешано. Всякие остатки под конец сезона смешал и пущу в дело. Кстати, рыбу уже видно, еще не прикармливал, но видно, через воду проглядывается. И уклейка ходит, и верхонка. Так что, ну, хоть какую-то мелочь наверняка все равно поймаю. Вот я уже расположился. Садок, поводок еще не привязал. Поплавок, кстати, по поплавку. Поплавок поставил очень маленький, 1 грамм. Не потому, что здесь так надо, а потому, что все поплавки нужные оставил дома. Я их брал в поход и так их оставил в рюкзаке. Так что сейчас пришлось ставить то, что есть. В принципе, он пойдет, но единственный косяк какой: снимать поклевки будет очень сложно. Его просто не будет не видно на таком расстоянии. Наводиться на него тоже будет сложно. А рыбачить, в принципе, на него будет вполне. Наоборот даже. Будет очень чувствительный. Ну вот, так, все. Сейчас привязываю поводок, прикармливаю и в бой. Итак, минут 10, да нет, меньше, наверное, минут 5-7 назад я прикормился, привязал сейчас поводок и, как всегда, насаживаю опарыша. Будем пробовать. В всяком случае, какая-нибудь мелочь типа уклейки все равно подойдет, потому что она и так ходила вон без прикормки, было видно. У нас прикормкой тем более. Что-то я должен все равно поймать сегодня. Вообще сегодня на рыбалку не собирался. Но такой денек, когда увидел в прогнозе, солнечный и ясный, а это может быть вообще сегодня последний теплый день в этом году, и усидеть дома, ну, все-таки я не мог. Так, первый забросик. Ну, поплавок я вам сейчас сразу не покажу, потому что я его еще и притопил, перегрузил. Так, что-то там какая-то травка, все это дело цепляется. С первого заброса не вышло, но это, как всегда, хорошо. Да, поплавок я перегрузил, конечно. Хотел чуть-чуть перегрузить, чтобы было полегче все-таки забрасывать. Вот, блин. Кто-то там уже ее теребит, насадку. И перестарался. Надо было поменьше подпасочек. Но все равно, раз там трава, сейчас скоро зацеплюсь. Потом по-другому сделаю. О, вот она, первая рыбка. Ну, естественно, это
уклейка. Ну, хоть уклейки половлю сегодня. Что тоже, в принципе, для последней летней, так сказать, рыбалки может быть и совсем неплохо. Хотя, скорее всего, как обычно, где-нибудь под первый снег еще выберусь в Карачу-Мышь на закрытие сезона поплавочки. Оп. Ну да, все. Уклейку собрал. Пошло дело. Сейчас так и будет. Заброс, рыбка, заброс, рыбка. Поплавка вообще не видно. Надо менять подпасок. Ну, в общем, уклейка клюет, будь здоров. О, какая приличная уклейка. Прям вообще и симпатичная такая. Сегодня хотел, специально с собой взял одну штуку, но пока не буду говорить какую. Думаю, если чебака наловлю, то приготовлю на костре. И что-то я не знаю, будет ли чебак сегодня, вообще нет. Пока только уклейка. Укрупняться по насадке, как вариант. Поставить поплавок другой побольше. По насадке укрупниться. В общем, сейчас поводок, когда оборву, наверное, все-таки я поставлю поплавок побольше, крючок побольше. И буду насаживать по 3, по 5 опарышей. Может быть, тогда удастся хотя бы мелочь как-то отсечь. Или хотя бы хоть не отвлекаться вот на эту вот ерунду. Ну, потому что вот уклейки сколько я тут поймал, уже десяток, наверное. Наверное, за 10 минут десяток уклеек. Ну куда ее нафиг девать? Конечно, не бешеный результат. Ну как бы она мне и нафиг не нужна вообще. Уже от опарыша-то ничего не осталось. Весь он сожрали. Ну, в общем, все. Кардинально переделал снасть. Крючок поставил крупнее. Насадка сразу 3 опарыша. Грузила тоже видно крупнее. Поплавок поставил вообще большой. 5 грамм. Так что теперь будем стараться отсеять уклейку. Ну и надеюсь, и видно будет гораздо лучше. Теперь уж если кто-то и клюнет, так конкретно. Ситуация какова? Вот поменял снасть, да, сделал более грубую. И поклевки сразу кончились. Думал, совсем снасть загрубил, поэтому. Казалось, дело в том, что вот кормишь, ловишь. То есть шарик 2 кинул, есть поклевки. Минут 30, наверное. Потом все. Потом поклевок нет. То есть получается, если здесь не прикармливать, то вообще фиг что поймаешь. Вот даже вот смотрите, на 3 опарыша. Клейка опять. Задолбала. Где чебак? Непонятно. Да. Совсем рыба испортилась. Что раз вообще без прикормки вообще не клюет. Ну куда это?
В общем, 3 опарыша для уклейки не помеха. Вот он ей. В рот не влазит. Вот, она даже закрыть его не может. А все равно клюет. Зараза. Пошел за дровами, и вот тебе бурундук. Ой, там еще дальше один. Их тут полно. Кругом. Среди этих зарослей нашел все-таки место, где я в прошлом году жег костер. И вот сейчас развожу костер. И вот первым делом надо поставить чай. А уже потом будем варить обед. Ой, как давно я этого ждал. Посидеть у костра, попить чайку. А то все какая-то невезуха. Вчера тоже пошел на 3-й фарфорист. Вечерком думал, на вечерний клев. На микроджиг, хоть окуней половлю. И вот за 3 часа рыбалки, то есть рыбачил примерно где-то, ну, с 6 где-то, наверное, до 9 уже темно было. Ни единой поклевки вообще. То есть что-то невезуха какая-то. Но потом там товарищ позвонил, сказал, что уже который день ходит и тоже окуня ни единой поклевки нет. Ну, я так сразу вроде как и обрадовался, что если не клюет не только у меня, значит не все так плохо. Но с другой стороны, лучше бы у всех клевало, конечно. Все, вода готовится закипеть. Пошел я за стаканом, за заваркой. Итак, чай я заварил, поставил воду, чтобы сварить макароны. Вот они, кстати, здесь лежат. И сейчас хотел показать, ну, не то чтобы обзор, а просто показать, поделиться, может быть, кому-то будет интересно, а может даже и полезно. Кто часто ходит в походы, на рыбалку, тем постоянно приходится покупать тушенку, пробовать всякие разные. То есть, и вот путем всяких проб и ошибок я пришел вот к такой тушенке. Елинский пищекомбинат, говядина тушеная, Армия России. Вот эта тушенка, на мой взгляд, самое лучшее, что сейчас можно приобрести в магазинах. Да, она стоит недешево, но, извините, там и мясо галимое. Поэтому давайте я покажу, чтобы вот не было голословным, чтобы никто меня ни в чем не упрекал. Опять же, смотрите, открывашка, то есть уже не надо никаких открывашек, а такая уже есть ключ, так называемый. Все, так, открыли. Ну и смотрим, то есть видите, немножко жирка. Ну и сейчас я вот, пепел налетел, на тарелку вывалю и посмотрим, что здесь есть. По воде. Опять же, смотрите. Вот все. В банке ничего нет. Так, где тут ложка? Ну и давайте разбор полетов. Так, как тут мне попасть-то в объектив? Вот, собственно, немного жира, да? Ну а остальное вот это все, это тупо мясо, ребята. Это мясо. Это не что иное, как самое натуральное мясо. Вы посмотрите. Из такой тушенки больше, наверное, ну, во всяком случае, за эти деньги вряд ли купите. Потому что, ну, галимое мясо. Вообще шикарно. Я не знаю. Пока я лучше тушенки еще не нашел. Вообще. То есть есть и жирок немножко.
Ну а остальное все мясо. Вот что-то есть такое неприятное, прозрачное. Видимо, растапливается. Ну а в целом вот огромные куски мяса. То есть лучше я пока еще тушенки не видел. Кто покажет лучше, расскажите. Но я всем рекомендую, если есть возможность, покупать вот эту тушенку. Она идет с отметкой Военторг, Армия России. То есть, ну вот такая тушенка. То есть это так тушенка, которую я постоянно беру и всем рекомендую. Единственный у нее недостаток, ее трудно купить. У нас в магазинах она только появляется, и как бы приходишь, уже пустая полка. То есть там, ну, стоять караулить ее не будешь. А так вообще вот где-то, может быть, если увидите, просто попробуйте, реально. Ну, плохого не посоветую. Так, водичка закипела. Сейчас мы ее слегка подсолим, чтобы наши макароны не были пресными. Ух ты, блин, борщил. Это нам не надо. Опа. Вот так буквально. Все. И теперь засыпаем макарошки. Много тоже мне не надо. Буквально 2 небольших горсточки. Ну еще чуть-чуть. Будет в самый раз. Все, прошло 10 минут. Макароны уже сварились. Сейчас солью водичку и добавлю их в тушенку. Сегодня делаю так, хотя, конечно, правильнее было бы наоборот. То есть добавлять тушенку в макароны и еще дать в котелке немножко им прям самую малость, 1 минуточку на костре, прям, чтобы они погрелись. Тогда будет самое то. Потому что вот при таком способе, как я сейчас сделал, есть риск того, что жир, особенно вот в говядине, не растопится. Поэтому лучше, конечно, тушенку добавлять именно в сами макароны. Прям в котелок и дать немножко им там запариться, пропитаться. Итак, сегодня у меня обед без особых изысков. Макароны с тушенкой. Всем приятного аппетита. А я сейчас пообедаю, попью еще чай и продолжу свою рыбалку. Итак, я пообедал, и после обеда я решил немножко поработать над прикормкой. Потому что у меня появилась такая теория, что прикормка плохо лепится, соответственно, она в воде быстро распадается, а течение очень сильное. Ее просто уносит с точки ловли куда-то там дальше, ниже по течению. И, соответственно, тут, где я рыбачу, рыбы уже не остается. Поэтому я сейчас взял на берегу, накопал грунта, прикормку, перемешал все это. Прикормка сразу стала отлично лепиться. Ну и плюсом ко всему она должна стать тяжелее. Соответственно, она будет лучше держаться на дне и в точке ловли. Вот я закинул опять почти всю прикормку, то, что мне осталось, то есть буквально осталось на пару шариков. Если сейчас эта схема не сработает, и рыба все-таки не встанет здесь, где я ловлю, пусть даже уклейка, бог с ней, то, в принципе, можно будет смело сматывать удочки. Вот пока первый заброс нам принес ровно ничего. Пробуем дальше. Там у меня чаек еще раз поставил, чайку скипятить. Поэтому на воде, наверное, дым здесь. Да не наверное, а вот прямо за меня идет дым от костра.
Да, с природой что-то происходит. Чтобы поймать рыбу, надо столько усилий приложить. Это вообще нереально. Вот, казалось бы, уклейка, да, должна клевать как из пулемета. А вот нет, нифига себе подобного. Даже уклейку попробуй еще поймай. Так, там у меня чай закипел. Побегу-ка я чайку заварю и продолжим. Может, как раз рыба подойдет. Итак, чай заваривается, а мы продолжаем нашу рыбалку и попытки поймать уклейку, которую почему-то здесь поймать не так уж и просто. Да, поймать-то поймал. Ну, капец. Как это можно назвать рыбой? Я даже не знаю. В общем, со дна вообще не берет никак. Вот в пол воды еще кое-как идут поклевки, но ловится вот такая мелочь, то есть даже не уклейка, а скорее всего верхонка. Что такое произошло, я просто не пойму. Вот опять. Какая-то мелочь. Дергает. В общем, в принципе, сейчас докидываю прикормку и, наверное, надо сматываться. Вряд ли что-то изменится по ситуации, по клеву. Видимо, что-то с рекой. У меня есть такие подозрения, потому что от воды какой-то запах пошел такой нехороший. Видимо, все-таки на водоканале что-то сбросили. И рыба либо куда-то ушла. О, нифига себе. И что-то у меня так... Нету клейка. Просто такая жирная, какая-то толстая. О, какая. Не знаю. Вот уже вторая подряд рыбка. Может, сейчас что-то и наладится. А то я уже хотел сматывать удочки. Сейчас посмотрим. То, глядишь, сейчас и расклюется. Вообще с водой реально что-то происходит. Потому что вот у меня сзади запах костра, дыма. А как дунет вода, ветер дунет с реки, так сразу какой-то такой неприятный запах. Что-то, знаете, напоминающее чуть ли не канализацию. Поэтому у меня вот есть подозрение, что все-таки водоканал что-то сюда сбросил. И рыба, если и не ушла, то как минимум ей это не нравится. Блин, течение сильно большое. Прям вот, ну, слишком сильное течение. Ощущение, что еще воды добавили. Точно что-то сбросили. Вот по-любому. Не может быть, чтобы так кардинально поменялся клев, да тем более еще по уклейке. Да еще с прикормкой. То есть, ладно бы я без прикормки сидел. Пусть она там хоть какая плохая. То есть, ну, на уклейке-то любая, в принципе. Хоть какой-то результат могла бы дать. А тут вообще никакого. Вообще странная какая-то рыбалка. Неоднозначная такая. Вроде и сижу, отдыхаю, кайфую. Костер, чаек, но что-то вот настроение вот этой непонятности, что к чему и почему, оно как-то теребит непонятно мне душу. Все, наверное, это будет моя последняя рыбалка. Единственное, еще по первому снегу я, наверное, съезжу за чебаком в Карычу мышь. И все, наверное. О! Какая-то бойкая уклеечка попалась. Что такая странная тоже, она короткая, но толстенькая, и в то же время прям жирная. Ну, блин. Кстати, кто в прошлом году смотрел ролик мой про белый камень, там я про прикормку рассказывал, так вот еще раз говорю. Не смейте брать прикормку дешевле 100 рублей. Это я вот сегодня еще в очередной раз убедился. То есть у меня были остатки вот дешевой прикормки. Но это реально такое Г.
Она вообще абсолютно никак не работает. Она мало того, что и по рыбе не работает, так еще и сам с ней мучаешься. То есть ее ни толком не шары сформировать, не замешать. То есть мало воды дольешь, она вообще сухая. Чуть-чуть еще подольешь, все, она уже вообще мокрая. Ну, голимые отруби. А их хоть как, хоть что с ними делай, они не лепятся никак вообще. Сейчас бы не добавил земли, вообще бы ничего не получилось. Так что лучше переплатить там 20-30 рублей, взять нормальную прикормку по 120, 130, 150 рублей. Уже реально рабочие прикормки. Кстати, еще по прикормке. Вот прошлый сезон и этот сезон я полностью, считай, отсидел на Дунаеве. И как бы очень и очень доволен. То есть отличная прикормка за свои деньги. То есть у нас она до 150 рублей. Вот такая уже премиум серия. 140, 150. А так она вообще 110 универсал там, допустим. Отличная прикормка. Просто вот она у меня уже заканчивается. Там пару пачек, наверное, осталось всего. И как бы на следующий сезон вот уже буду думать. То ли опять Дунаева закупать, то ли какую-то другую. В принципе, хотелось бы чего-то нового. Но, блин, все это новое у нас не продается, а издалека заказывать дорого, доставка обходится. Она тяжелая прикормка. Хотел заказать гринфишинг, которую Дима Салапин рекламирует. В общем, в одном магазине там. И, в общем, мы там посчитали в магазине доставку. Получается, коробка прикормки обойдется, доставка коробки обойдется в 600 рублей. То есть с Москвы. Просто за доставку отдать 6 соток. То можно у нас здесь купить еще 5 пачек прикормки того же Дунаева. Очень не хочется. А у нас тут рядом нигде ее нет. Поэтому, скорее всего, все-таки без вариантов. Придется опять в следующий сезон сидеть на Дунаеве. В принципе, ничего такого страшного. Отличная прикормка. Мне очень нравится. Главное, на рыбе нравится. С ней удобно работать. У нас ребята на ней даже соревнования выигрывают. Так что все окей. Прикормка хорошая. В общем, не вытерпел я. Все-таки снял я этот большой поплавок, всю эту оснастку грубую. Переделал все опять на 1 грамм. И сейчас мы проверим, в чем было все-таки дело. В рыбе или в оснастке. То есть поставил сейчас поплавок граммовый. В отличие от 5-граммового. Соответственно, и грузила поменялся. Кстати, еще крючок поменял, поставил. Маленький крючочек по японской. Это 2-й номер. По международной, наверное, что-то ближе к 14-му, а то и 16-му номеру. Первая проводка ничего не принесла. В принципе, в полводы картина та же. Ничего не изменилось. Несмотря на то, что насадка вроде. И насадка помельче, крючок мельче. Поплавок чувствительный, просто капец какой чувствительный. Но рыбы все равно нет. Как не было, так и нет. В общем, попробовал половить на глубине. Результат такой же, поклевок нет. Опять перешел на рыбалку в полводы. И вот уже поймал пару уклеечек. Так что так и остается непонятным все-таки, в чем дело. То есть рыба, похоже, все-таки есть. Где-то в верхних слоях. Почему она... такие поклевки-то. Почему она не клевала со дна? И где вообще крупная рыба? Кстати, опять вот слева от меня кто-то в воде барахтается. Похоже, все-таки бобриха, которую я снимал весной, живет себе и здравствует. Потому что точно так же, как весной... Клеечка.
Уже даже уклеечки рад. Он до чего дожил. Сорвалась и куда-то ускакала. А, вот она. Все равно я все отпущу. Так просто. Ой, дым от костра идет. Все застилает. Время к вечеру. Видите? Кто-то теребит, теребит, теребит. То есть рыба, похоже, совсем мелко. Вот опять ветер сейчас дунул с реки. От воды реально. Фу. Чем-то нездраво пахнет. Так что все-таки, опа, наверняка рыба просто в шоке от того, что происходит. Потому так себя и ведет неадекватно. Другого объяснения я не вижу. То есть, чтобы уж-уклейку половить, тут вообще никаких навыков, считай, не надо. Просто рыба, видать, в каком-то таком коматозе находится. Да, похоже, совсем мелочь. Вот смотрите, насадку обгладывает, причем капитально. Вот видно. То есть парыш все обсосано, а поклевок нет. То есть, наверное, всякие вот эти малюсенькие верхоночки, всякая такая фигня пытается клюнуть, но не может засечься. Это при том, что крючок, ну сами видите, какой крючок размером, очень маленький. Ладно, наверное, еще пяток забросов и буду сворачиваться до дома. О, синичка прилетела. Большая. И не одна. Целой толпой дружной. Расчирикались тут. Ладно, еще пару-тройку забросов и буду собираться, наверное, до дома. Еще вот хотел место показать. Вот смотрите. Сижу тогда, рыбачу. Красиво, шикарно. А вот так, если повернуть голову, то еще круче. Тайга за спиной. Кедры вон могучие. Кстати, там шишек-то не осталось. Ну, что-то на камеру не вижу, чтобы шишки были. Наверное, уже поопадали все. Если они вообще на нем были. Но все равно, смотрите, как классно, да? Сзади тайга. Какая красота. Место шикарное просто. Прям вот смотришь, и душа радуется. Но речку, похоже, запоганили. Итак, я уже собрался. Осталось мне буквально вот дойти через тайгу до моста, и там меня заберут. На этом мое приключение сегодняшнего выходного дня считаю законченным. Ни о чем не жалею. Время провел отлично. Костер, чай, покушал, ну, на костре. Ну, в общем, отдохнул просто великолепно. Чего, кстати, и вам желаю. На этом на сегодня все. До свидания. Увидимся.